Здравствуйте! Сегодня мы с вами будем рисовать на Дед Мороза. Начнем. Какого роста он у меня будет? Это носик у него идет. Бровки рисуем ему. С другой стороны. Рисуем шапку ему. Закрашиваем шапку Деда Мороза. Я обвела уже бороду, глаза и брови. Теперь разукрашиваем шубу Деда Мороза. Красим ее красного цвета. Борода у нас будет белая. Пояс тоже делаем такого оттенка, разукрашиваем. И рукава делаем такого же оттенка, как и пояс.
Продолжаем раскрашивать саму шубу Дед Мороза. Дед Морозу красим шубку. Вот такой у меня Дед Мороз получился. А вы подпишитесь.